Здравствуйте! Представляем вашему вниманию видеообзор двигателя автомобиля Volkswagen Polo 2012 года выпуска. Объем двигателя 1,2 литра, CGPB, пробег автомобиля 75 424. Крышка и маслозаливная горловина чистые, нагар эмульсии нет. Замер компрессии. Первый цилиндр. — 12 килограмм. Второй цилиндр. — 12 килограмм. Третий цилиндр. — 12 килограмм. Низ мотора чистый и сухой. Видимых дефектов на двигателе нет.